Друзья, если говорить об аллергии, то я могу сказать то, что у меня аллергия была 3 года. 3 года постоянно весной, летом я на 2-3 месяца вообще выпадал. Постоянно были таблетки, постоянно были капли для носа. Вот это в горле першит, глаза слезятся, нос опухает ночью, днем чихаешь. Короче, это было, конечно, 3 года у меня вообще. Не знал уже, что делать. И как-то осенью я прошел программу Калавада. Я прошел программу Калавада очистки организма от компании Coral Club. И я ее проходил с другой целью, но когда на следующую весну аллергии уже не было, понимаете? Поэтому для меня это был такой результат, такой сюрприз, вообще классный. И, понимаете, это работает. Поэтому я этим потом делюсь с людьми, потому что я понимаю, что многие еще имеют вот такие вопросы, да, с аллергией. Мой результат такой. Действительно, это мне помогло. Программа Калавада, очистка организма. И уже 4 года я не знаю, что это такое.